Как православные все люди, так и мы отмечаем. Первым долгом едем на кладбище. Вот. Но на от... кладбище не совсем на ну, нет, нет, неделю ну, здесь... от, до Пасхи есть, а на Пасху не рекомендую. Дело, дело в том, что, смотря, если не в одном месте похороненные родители или родственники, значит, едем перед Пасхой, убираем, все приводим в порядок. Вот. А на Пасху в одно место едем, потом в другое на провода. Пасхи мы покупаем. Пасхи мы покупаем, потому что сейчас, как говорится, у нас нет условий, чтобы приготовить дома. Сейчас это в два раза дороже, чем было когда-то. Поэтому... По мере Пенсия возможности. Маленькая. Да. Так что приходится экономить. Ну, конечно, отмечаем церковные, Пасху. Этот праздник всегда отмечается. Ты а... Православную Пасху. Да? да, православную, конечно, православную Пасху. А вы имеете в виду праздники майские? И майские отмечаем, конечно, праздник День Победы. Он как был, так и остался для нас этим праздником. Поэтому ничего не изменилось в нашей жизни. На ну, семейных нет, и вообще всегда отмечаем эти праздники. А какие именно праздники? Ну, все, которые церковные праздники, мы отмечаем. Все отмечаем. А именно отмечаете так, как предписано православной церковью? Или у вас есть какие-то вот свои предпочтения? В церковь редко ходим, но всегда отмечаем. Всегда отмечаем. А остальные вот майские праздники наши? Ну, майские праздники – это... Как же не отметить в таком возрасте я, я вдруг не отмечу такой праздник. Это мой родной праздник будет. Весело. Да. Что вы готовите? Дружно. Паску. Обязательно в кругу семьи. Ну, посещаем церковь. Отдыхаем, на природу выезжаем и посещаем прекрасный город Бердянск. В гости, а гости приезжаем, в гости? да. Скажите, пожалуйста, а вот есть какие-то семейные традиции, которые передаются у вас из поколения в поколение? Куличи, печете, какие-то особенные блюда? Холодное. Блюдо холодное, но ну, это, это получается. Ну, семейное, ну семья готовит, мы его кушаем, очень вкусно приятно но это стандартное явление другого блюда не могу придумать пока идем Семьё. в церковь там всеме может быть вы что-то готовите какие-то блюда ну паски пьете в чем вот, конечно яйца все в принципе традиционные и вы заранее запаслись вербой потому что вербное воскресенье? конечно да. надо тлупить все хорошо будет а знаете, что приговаривают, когда вот поздравляют? Нет, с... не знаю, но у нас есть те, кто знают. Они нас будут обучать новым традициям, Вернее, старым традициям. Ну, как всегда, Пасха. А что вы готовите на Пасху? Стандарт, традиционное все. Что положено, как всегда. Какие стандарты в таком случае? Мясные блюда. Э... В общем, все мясное. Хотя пост, конечно, последнюю неделю можем еще попридерживаться, а так нет. Ну, мы бухаем, как все нормальные люди. Вот как. А еще какие замечательные традиции есть у вас? Ну, я не знаю. Просто собираемся на природе, жарим шашлык. Пасха, я думаю, отмечается в каждой семье. Это действительно праздник свыше. Но ну, как бы, и, естественно, есть традиция праздновать Пасху. Это церковь, это окрашивание яиц, это выпекание Пасок и пятая, десятая церковь. И потом, как бы, ну, вот, вина немножко попить после церкви, яичко туда-сюда. Ну, в общем, традиция отмечать Пасху присутствует в нашей семье. И в нашей. И в нашей, конечно.